Где он может быть? Где же он может быть? А, вот он. Мы его нашли, ребята! Включайте свет. Фу, наконец-то мы здесь. Все в пыли, все пылью поросло. Сколько же нас тут не было. Эй, тут интересно, еще кто-нибудь остался? Люди! Ау! Так, надо посмотреть, кто же там может быть еще. Люди, кто-нибудь, кто-нибудь. Ух ты, ничего себе, больше 90 человек. Быстрее снимаем, быстрей. Всем огромнейший привет! Давненько не было роликов на моем канале. Извините за задержку, там были некоторые обстоятельства. Сегодня будет распаковочка. Распакуем пару игр и посылку с магазина Gold Disc. Сначала давайте пройдемся по фильмам. То есть сегодня будет такая смешанная распаковка. Давайте пройдемся по фильмам. Заказывал уже второй, по-моему, раз посылку с магазина Gold Disc. Тут, как всегда, мне больше всех везет. Случилась небольшая неприятность. Заказал, как обычно, там коробочки себе. И мне вместо элиток 10 штук прислали обычный наш любимый мастер-бокс. Вот. Сейчас там некоторые начались переписку веду, да, уже отправил эти диски назад. С магазина сказали, все заменят. Берут на себя все почтовые расходы, естественно, извинились. Будем надеяться, что так все пройдет гладко, то есть они вышлют мне нормальные коробки. Ну, конечно, тут пришлось немножко побеспокоиться, то есть сходить опять же на почту, отправить посылку. Ну, я думаю, не будет такого часто происходить. Ну, как всегда, я говорю, самый везучий. Так, вот по поводу вот этой вот как бы проблемы я рассказал. Сейчас приступим непосредственно к самой распаковке. Хотелось бы перед этим извиниться там за опять посторонние шумы. Опять кто-то делает ремонт, как обычно. И вчера весь день периодически там шумы происходили, и сейчас. То есть, если услышите какие-то посторонние звуки, то сразу прошу прощения, как бы. Просто записывать ролик можно было дождаться, пока эти шумы исчезнут, но времени, вот как раз когда выдается свободное время, чтобы записать распаковочку, начинается у кого-то свободное время, появляется делать ремонт. Ну, до этого уже как бы были такие случаи, так что заранее у всех прошу прощения. Итак, давайте сейчас приступим к распаковочке. Сегодня будет, с них и начнем. Сегодня будет пара мультиков и фильмов. Итак, давайте начнем. Первым это мультик будет «Гадкий я». Я, кстати, вот когда заказывал, насколько я знаю, вот это уже какое-то новое издание «Гадкий я». Я когда заказывал, картинка была старого, а мне почему-то положили новое. Ну, как бы посмотрим. Возможно, будет отличаться чем-то. Вторая часть, вот как заказывал, идет в старом издании. То есть получится разные у меня немножко диски. Вот, ну как бы будем надеяться, что хотя бы на торце надпись будут немножко похожи и смотреть не в разные стороны. Сейчас увидим. Итак, «Гадкий я». Вот такой миньон на всю обложку, да. Вот такой вот, такая накаточка, одни миньоны тут. Как бы миньоны, они уже стали... Да, у каждой серии, вот я как до этого покупал про пингвинов из Мадагаскара, теперь есть мультик про вот этих миньонов из этого мультика. То есть на полюбившихся персонажах всегда стараются все подзаработать. Так, эксклюзивные мини-мульты с миньонами, игра. Так, в принципе... Так, что у нас по языку? Язык русский, английский,
Субтитры русский и английский. Даже бонусы, вот видите, с русскими субтитрами. Ну, в принципе неплохо. Ну, тут что, про сам мультик, кто не знает, это как бы мультик про злодея, да, который там берет себе девочек на воспитание и как бы расставляет со временем приоритеты, что ему важнее, девочки, как бы дочки его три, да, либо злодейская деятельность. Ну, это один из тех мультиков, который сняли первую часть, и она вылилась в серию. То есть про этот мультик, я думаю, знают все. Тут особо распространяться не о чем. То есть кто хоть раз там интересовался лучшими мультиками, да, вот нашего времени, я не имею в виду классику Диснея, а вот нашего времени, то тот знает про этот мультик наверняка, и эти миньоны уже как бы везде и повсюду. Мультик у нас 2010 года, рейтинг на Кинопоиске 7,7, IMDb 7,6. Ну, крепкий, хороший мультик. То есть, кто не смотрел, всем обязательно советую. Такой семейная история. Если взял первую часть, соответственно, вторая, Гадкий я 2. Кто не в курсе, мультик это трилогия, да, и плюс вот этот ответвление, спин-офф про самих вот этих миньонов. Это, кстати, тоже, мне кажется, вторая часть, там была немножко другая обложка. Мне положили два мультика в новом издании. То есть, когда я заказывал, там и везде, в остальных магазинах и на Gold Disc, и везде это издание идет с другой обложкой. То есть, мне кажется, вот это такое переиздание. Посмотрим, что внутри. Кстати, коробка закругленная, да, не элит, но шпиндель неплохой, то есть эту коробочку, я думаю, даже менять не буду. Неплохо. Опять миньоны. Ну, я говорю, на этом как бы выводит. Здесь вот такой дополнительный материалы здесь тоже присутствуют. То есть, в принципе, кто смотрит, будет интересно посмотреть. Вот тут языков гораздо больше уже, чем в первом случае. Субтитры русский, английский и субтитров больше. Не знаю, вот это переиздание или это все-таки старое издание. Вот не могу сказать. Но судя по коробке, коробка неплохая. Даже вот ничем, я так скажу, элитке не уступает. То есть и шпиндель еще раз. То есть меня устраивает вполне. Вот были бы в таких коробках, даже элитки не пришлось бы заказывать. И не было бы вот этих вот получил не то, отправил назад, либо там что-то еще. Вот эти вот качели, которые происходят, да, постоянно туда-сюда, обратно. В общем, сейчас не об этом. Итак, мультик, вторая часть, развитие истории. Мультик у нас 2013 года. Рейтинг на Кинопоиске 7,6, IMDb 7,3. Тоже не, я думаю, ничем не уступает первому. Тут уже как бы вот этот злодей, да, Грю, подыскивает себе жену, и вот тут подворачивается ему пассия. Ну, спойлерить не буду. Смотрите, кто не смотрел, но я думаю, таких мало. Мультик достаточно хороший. Вторая часть. Кстати, вот сейчас первую, вторую взял, заметил такую тенденцию. Много у меня брал, по-моему, ледниковый период. Несколько еще серий. Уже сейчас на гора так вам не скажу. Но вот несколько серий не закрыто. Это несерьезно. Не, так не пойдет. То есть надо будет докупать, закрывать их, чтобы было как бы все как по фэншую, так сказать, да. А то пару частей есть, третья. Ну, некоторые, вот, допустим, тачки, у меня только третья часть, потому что первую, вторую уже найти нереально. То есть, я не знаю, закрою ли эту серию. Ну, хотя бы третья будет, так сказать, для отдания уважения, дань уважения франшизе, да. Первую, вторую я бы, конечно, очень хотел, но если только бэушную покупать, и вот на каких-то форумах и так далее. Давайте продолжим. На сегодня с мультиками как бы все. Дальше продолжим. Фильмы будут. Вот. Фильм «Мой мальчик» с Хью Грантом.
При доставке, кстати, или когда переносил диск, видите, уже лопнуло, как этот сочный помидор лопнуло. Вроде как не перепак, то есть все нормально. Вот, мне кажется, вот по этой причине в 1С интерес их и перепаковывают. Если бы переупаковывали нормально, то есть не перегревали, вообще нареканий никаких нет. Не было у меня такого, ну вот, не исключая, сейчас не говорю об этих ашановских вот этих, да, дисках, которые там неизвестно где лежали до того, как быть запакованными. А говорю про те перепаки, которые в 1С интерес встречаются очень часто. Вот. И если бы они не перегревали, то есть запаковывали, вот как Сергей, кстати, сейчас хочу передать тебе привет огромнейший, Сергей с канала Eagle 2009. Кстати, вот сейчас немножко отвлекусь. Заметь, до этого во всех роликах упоминал там других ребят, там, которые также делают распаковки. И как бы, когда их упоминаю, часто забываю говорить, что там просто передаю привет. И часто забываю упоминать, что у них есть свой канал. Я, конечно, и на этом месте хотел бы сказать, что вот с этого ролика, да, если кого-то я упомянул, кому-то, какому-то человеку, у которого есть канал, я передал привет, знаете, что я буду стараться добавлять все ссылки на их каналы в описании. Я, конечно, понимаю, как бы, что я буду рекомендовать их каналы, это все равно, что муха там будет рекламировать слона, да, потому что у них аудитория намного больше, чем моя. Ну, мало ли, если человек, допустим, случайно наткнется на мой ролик и не знает про их каналы, мне бы было очень приятно, что от меня они узнали про ребят и перешли на их каналы и как бы тоже посмотрели их ролики, потому что посмотреть есть что. И у Андрея Плюшкина, всех, то есть и у Сергея Eagle 2009, всем привет, и Андрея B-Channel, и Синий, да, Александр, тоже привет огромный, и Александр Мистер Блэк Парей, то есть всем привет. Огромное, извините, если кого-то забыл упомянуть, да. Вот, в общем, всех, кому буду передавать привет, я буду стараться делать ссылки в описании. Если кому-то будет интересно, зайдите там под ролик, посмотрите. Может, какой-то из этих каналов вы не знаете, или не видели, или не слышали. Итак, сейчас про фильм. Вот он, как бы упаковочка здесь уже подскрыта, да, то есть голый диск. Кстати, давайте посмотрим, что тут. 12 месяц 19 года. Видите, бумажка, да, все-таки какая-то. Тут, кстати, что-то переваливается диски. Сейчас посмотрим. Возможно, что-то повреждено. Коробка неплохая, сломанная. Кстати, вот, да, у многих ребят тоже смотрел распаковки. Почему-то с Gold диска много сломанных коробок. Я не знаю, по какой причине, как они там их перекладывают. Я даже не вижу, где, если честно, сломано. Будет закрываться. В принципе, да. Коробка тоже неплохая, но сама бумажка, видите. Причем пленка нет, а бумажка пошла. То есть сморщенная. В общем, такой вот такая накаточка, фильм. Звук. Ну, тут достаточно большое количество всяческих субтитров и звук фильма. Ничего не знает про этот фильм. Знаю только вот, когда готовился к этому ролику, знаю, что примерно, что это какая-то вот такая то ли драма, то ли комедия семейная, да. Будем смотреть. Кстати, когда вот с удивлением узнал, что этот фильм снят по книге,
если как бы получится найти книгу, потому что я так мельком посмотрел, вроде книги уже нигде нет, это по роману. Тут не указано. Сейчас, секунду. Мне кажется, вот эти диски играют свою роль. Да, вот, вот. По мотивам бестселлера Ника Хорбни. В общем, по книге этот фильм. Если получится найти книгу, будет время ее прочитать, соответственно, попробую заснять по этому произведению книга-фильм. Ну, не знаю, в общем, это дело будущего. Давайте про фильм, как сказал, уже ничего не знаю. Фильм у нас 2002 года. Рейтинг на Кинопоиске 7,4, IMDb 7,0. Неплохие оценки, будем смотреть, ознакомливаться. Никогда не слышал про этот фильм, если честно. И где-то даже не натыкался на него, будем смотреть. Вот эту штучку положим, так и не нашел, откуда она вывалилась. Неважно. Вот расстройство, конечно, про обложечку, то, что на ней уже какие-то повреждения такие не в идеальном состоянии. А сейчас будет как бы коронный номер, да. Кто видел прежние мои распаковки, если получится, вот здесь оставлю на эту распаковку ссылочку. Вот, просто никогда этого не делал, то есть как бы ссылку там добавлять, подсказку, да. Давайте, сегодня будет как бы еще один заход. Вторая попытка. На фильм «Похищение». Вот, кто не смотрел до этого, да, распаковку, я уже заказывал этот фильм с Озона, мне он на DVD пришел, то есть вместо Blu-ray мне прислали DVD, и так не получилось мне его сдать, где-то он у меня лежит, этот фильм. К сожалению, когда к ролику готовился, забыл его взять. Ну, коробочка тут, сразу скажу, отвратительная. Прям видно, вот это вот. Вот сейчас я снял упаковку, да, и вот это вот как будто вторая упаковка. То есть в нормальных коробках тут более плотная вот эта вот пленка, да, а тут как будто вторая упаковка. Вот ее никаких проблем, там неосторожное движение пальца, и она слетит. Так, сейчас о фильме. Я как бы уже, получается, да, у меня есть этот фильм и на DVD, и на Blu-ray, то есть я, получается, фанат этого фильма, потому что как бы закупаю его второй раз, но как бы таким не особо являюсь. Но захотел все-таки фильм неплохой, захотел его приобрести. Вот такой у нас будет оборот, да, вот язык. Язык, так, русский, английский, субтитры. Субтитры только русские. Угу. Продолжительность. Дополнительный материал, продолжительность 10 минут. Я думал, опечатка, продолжительность фильма 10 минут. Такой был бы неплохая короткометражка, да? Фильм у нас о чем? Вот эта женщина, Холли Берри, ее героиня, она такая мать, как бы у нее на воспитании есть малолетний ребенок, да, и ее бывший муж такой достаточно влиятельный человек, судя по фильму, там его не показывают, это просто предыстория. И у нее некоторые проблемы, она стоит на грани того, чтобы у нее забрали ребенка. Вот, и как бы, соответственно, как называется фильм, да, «Похищение». Это такой, я уже и до этого говорил, это фильм, как бы наподобие «Скорости». Вот старый фильм с Киану Ривзом, да, где они в автобусе ехали. Здесь почти где-то процентов 80 фильма
происходит, вот она гонится за ребенком, она на ее глазах похищает ребенка, и она, как бы не отрываясь, преследует похитителей, видя, что ее ребенок в машине, да, она там всячески пытается остановить, там привлечь внимание, вызвать полицию, и ну и, соответственно, как бы у нее это не особо получается. Вот. Фильм неплохой. Я вот, кстати, люблю такие фильмы, знаете, когда смотришь фильм и думаешь, а как бы ты поступил, вот сейчас бы, что ты сделал? Вот она, у нее сложилась такая ситуация, и ты думаешь, а как бы я поступил, что бы я сделал на ее месте, и вот в данной ситуации. Там какой-то фантастический фильм к себе, грубо говоря, не примеришь, потому что, ну, такая, как бы, в такую ситуацию у тебя сложно попасть. А вот, как бы, не дай бог, если кто-то, ну, не будем об этом, как бы, о плохом, просто говорю, такие фильмы есть. Какой-то фильм я смотрел, ну, много таких, да, допустим, вот люди, обычные люди в обычной ситуации, и ты думаешь, как бы ты поступил на их месте. Вот такие фильмы очень иногда хорошо посмотреть, то есть интересно. Я не скажу, что это какой-то шедевр, но вот сколько я года два назад его смотрел, можно пересмотреть будет через годик, да, когда подзабудется вообще все, что там происходило. В принципе, я так все помню, но как бы в будущем, возможно, пересмотрю. Итак, у нас фильм этот 2017 года, рейтинг на Кинопоиске 6,1, IMDb 5,9. То есть, ну, шестерка, то есть, как бы до семерки не дотягивает. Но я говорю, кто не смотрел, хотя бы на один раз советую глянуть и составить свое мнение в этом фильме. Если кто смотрел, пишите в комментариях, понравился он вам, нет. Получается, я как бы уже фильм в двойном экземпляре имею, то есть пересмотрю на Blu-ray. Итак, и последний фильм на сегодня, это уже всем знакомый, да, как бы является классикой, это «Лжец с Джимом Керри». С Джимом Керри пересмотрены почти все фильмы в школьные годы. Та же «Маска», «Эйс Вентура», все. Вот этот фильм, он как бы тоже один из таких, которые я смотрел еще будучи школьником, да, ну, то есть уже в старших классах, но фильм достаточно хороший, обязательно его пересмотрю, он такой семейный, хороший фильм, я думаю, все про него знают. Очень, очень рад, что его приобрел. С Джимом Керри там уже вот так этого периода фильмов, я не знаю, у нас в России, по крайней мере, днем с огнем не сыщешь. Хотя бы вот этот будет у меня на полочке стоять и радовать глаз. То есть всегда можно включить, посмотреть. Очень рад, что его приобрел. То есть кто не знает об этом фильме, что у нас с фокусом сегодня, блин? Кто не знает об этом фильме, это Джим Керри играет юриста, да, адвоката. То есть ему всячески приходится лгать при защите своих. Он берется там за все дела, всяких подонков защищает и тому подобное. И, соответственно, он в разводе, да, и у него есть малолетний сын. И как бы, когда он врет много на работе, ему постоянно и по привычке уже начинает врать своему сыну, то есть там что-то придумывать, то не придет на его день рождения и так далее. И вот его сын загадывает на день рождения, задувает свечи, да, чтобы отец сутки, по-моему, я уже точно не помню, один день не мог врать. То есть он не может врать, у него постоянно говорит правду. И вот он, как он выкручивается, у него как раз там такая переломный момент в жизни, да, там с карьерой совсем. В общем, очень интересный. В общем, всем советую, хороший фильм, семейный, посмотрите, кто не смотрел. То есть фильм 1997 года, рейтинг на Кинопоиске 7,7, IMDb 6,9, представляете, то есть на Кинопоиске 7,7, почти восьмерка, IMDb семерку не дотягивает. Странная ситуация, у меня редко такие фильмы попадаются, но как бы не ориентируюсь на оценки,
Я очень рад, что этот фильм теперь у меня есть на полках. Буду обязательно пересмотрю очень в скором времени. Итак, с фильмами сегодня все. Давайте перейдем к играм. Сегодня будет парочку игр на PS4. Перед тем, как перейти к самим играм, я хотел бы поделиться там такой находкой, да, в одном из своих магазинов в своем городе, в одном из магазинов в своем городе нашел вот такие вот по 100 рублей продают коробочки, да. То есть это коробку не смотрите, то есть это уже как бы от старой игры, то есть старую коробку я в игре, которую заменил, сюда положил, как бы это у меня теперь такая, знаете, вот как бы в ряд стоят игры на полке, да, что-то вытягиваешь поиграть, ее туда и видишь уже откуда игру, чтобы потом не искать, откуда брал, так как бы такая заглушка служит. Ну и коробочку оставил, там еще парочку отложил, мало ли получится приобрести игру, которая будет вообще в убогом состоянии, именно бокс. Сам диск я выбираю, чтобы был вообще без царапин, но бокс теперь можно как бы заменить, хотя бы более приемлемый вид придать, и приобрету в будущем еще, думаю, таких коробок буду как бы прикупать такие коробочки себе. Ну, тут что, это какой-то типа кошелька оплаты, да, и какие-то... Вот, если тут несколько кодов, если кому-то пригодится, то есть вот это ты, я не знаю, будет она работать, это, по-моему, какой-то это, то ли чешский, то ли еще что-то. В общем, смотрите, попробуйте ввести, это ты у меня есть, то есть мне как бы не особо надо, а с вами готов поделиться. Это вообще на фифу, то есть здесь, по-моему, вообще временные какие-то коды, не знаю, скорее всего они работать не будут. Что у нас сегодня с фокусом? Надо убрать. Вот такие вот коды есть. Еще один. А нет, еще вот. В общем, вот эти карточки оставил на всякий случай показать вам. Если кому-то что-то пригодится, буду рад. Как говорится, буду рад, что оказался полезен. Еще раз пробежимся, потому что тут с фокусом гуляет. То есть в фифу я не играю, у меня даже вот как бы есть один хоккей, а футбола нет. То есть не знаю, в общем, что это за коды, даже разбираться не стал, решил вам показать. Кто шарит в этом, кто как бы в курсе, можете попробовать там ввести, забрать, как бы мне не жалко. Итак, давайте перейдем к играм. Как бы была тут небольшая как бы распродажа, да, приобрел пару игр себе в дополнение, но они обе хиты PlayStation, для меня это как бы особо не влияет. Ну, стоят, и единственное, что красный торец на полке. Ну, есть и этот тот же Wolfenstein, тоже с красным торцем. Как бы тут не особо как бы для меня важно. Итак, давайте приступим. Это НИО. Первая часть, да. Тут анонсировали уже у нас вторую. Я не играл в первую. Скажу вам по секрету. Вот сейчас приобретаю, с вами распаковываю. Сейчас, секундочку, посмотрю, тут какие-то коды есть, нет? Нет, тут ничего нету. Такая накаточка, управление. Судя по управлению, тут это, надо будет попотеть, играя. Такой оборотец.
Итак, все про эту игру, наверное, наслышаны. Это разработчик у нас Team Ninja, да, то есть игра как бы похожа на наследник, так скажем, да, или как такая же как бы в прохождении сложная, как игры Dark Souls и как Bloodborne, то есть тут тебе навешивают со всех сторон. Я не знаю, я как бы в такие игры еще не играл ни в одну. Так что, не знаю. У меня, кстати, скажу вам по секрету, Bloodborne стоит уже года два, не распечатанный. То есть, как доберемся с вами, обязательно его распечатаем, ибо боюсь быть униженным и как бы в Bloodborne, и в этой игре, но попробовать стоит. Хотя бы там пару раз получить тумаков, зайдет, не зайдет, не знаю. Тут говорят, как бы сложность ничем не уступает вышеупомянутым играм, да. В общем, несколько игр таких уже выходило. НИО. Будем пробовать. Попробую, по крайней мере, попытаться стоит. Hey, what are you doing? Ну и вторая игра на сегодня. Это Rayman. Ну, сейчас попробуем. Нет, давайте так, как есть. Rayman, всем знакомая игра, еще с PS3. Rayman Origins был, я не знаю, был ли Rayman Legends на PS4. Но очень хороший платформер, семейный. Так, секундочку, сейчас также посмотрю. Нет, ничего нет, такая книжечка а-ля поколение PS4, да, вот с такой накаточкой. И вот с такими вот скриншотиками. Вот видите, да, самая классная вот эта вот надпись. 1-4 игрока. То есть у кого есть 4 геймпада, тот может поиграть. Мы с ребенком играем вдвоем. Мы играем. Вы скажете, а почему ты в нее уже играешь, хотя ты ее распаковываешь? Сейчас будет время магии, друзья. Раз. То есть, да, это уже следующая ступень, так скажем, собирательства игр, когда ты покупаешь игры в двойной экземпляре. Но дело в том, что это игра моего сына, и он, я думаю, ее как бы мне ни за что не отдаст. Я ему подходил и так, и сяк, и предлагал поменяться, но он как бы
ему эта игра очень нравится, он как бы не собирается с ней расставаться, поэтому как бы игра, это экземпляр его, вот это будет мой. В общем, вот так. Реймон, очень я не искренне не понимаю, почему Ubisoft, да, это же делает Ubisoft, почему они сейчас через год делают Ассасинов. То есть Ассасин неплохая игра, то есть мне очень нравится, но дело не в этом, дело в том, почему они дальше не делают Реймонов. Это очень хороший платформер, там звуки, музыка, все на высшем уровне, и детям нравится. Я не знаю, может у него были плохие продажи, в чем дело, почему Ubisoft не делает продолжение. Делают и Far Cry, и Ассасинов, все делают, но Реймонов почему-то нет. Не понимаю я, друзья, почему так происходит. Очень хорошая игра, мне очень нравится, то есть поиграть вдвоем, троем, четвером, то есть просто класс. Вот такие на сегодня были у меня две игры и фильмы. Кстати, давайте посмотрим сейчас. Нет, гадкий я все-таки в одну сторону смотрит. Ну, хотя бы что-то. Ну, тут все равно отличается, как бы. Не особо. Хотелось бы, чтобы как бы все в рядок было и было красиво. Докупить третью часть и была бы трилогия. Ну, тут уже первые две и то как бы идут в разнобой. Ну вот, в общем, такие пополнения, как бы сегодня у меня были. Всем спасибо за комментарии, спасибо за лайки, дизлайки, за то, что подписываетесь. Пишите, играли ли вы в эту невероятно сложную игру, как у вас там зашло, не зашло, понравилось, не понравилось. В Реймона, я думаю, играли все. Как вам эти фильмы? Ну и всем удачи, всем благ, всем пока.